Ваш ребенок кашляет, и вы делаете все возможное, чтобы помочь ему с этим справиться. Даете сироп, вы делаете ингаляции, но это все не помогает, потому что дело немножко в другом. Иногда бывает такое, что причина не в самой дыхательной системе, а именно в нехватке витаминов А, Д, С. Потому что именно вот эти витамины отвечают за слизистую и защиту от вирусов. И получается так, что если слизистые сухие, иммунитет при этом снижен, и воспаление долгое время не уходит, то нужно начинать смотреть намного глубже. Не на симптомы, то, что происходит внутри самого организма. Хочешь узнать больше об этом, то пиши чат в комментариях, и я обязательно тебя добавлю.